Одни разговоры, а на деле ничего. Почему с кем-то могут, а с Таджикистаном нет? Подписывайтесь на обновления и точно будете в курсе всего самого интересного. В Душанбе 16 марта завершилась очередная встреча топографических рабочих групп правительственных делегаций Кыргызстана и Таджикистана по делимитации и демаркации границы. Напомним, что работать группы начали 10 марта. Как сообщает Акипресс, со ссылкой на пресс-службу Кабмина Кыргызстана по итогам встречи подписан соответствующий протокол. Другие подробности встречи не приводятся, лишь сообщается, что очередная встреча состоится на территории Кыргызстана. Напомним, что в состав рабочей группы Кыргызстана на этой встрече были включены 15 человек во главе с спецпредставителем Кабмина по приграничным вопросам Назирбеком Барубаевым. Это была 8-я встреча сторон за последнее время. Ранее председатель Госкомитета по землеустройству и геодезии Таджикистана Ариф Хаджазада сообщал, что в 2022 году было проведено 7 заседаний рабочих групп. О результатах встреч как таджикская сторона, так и кыргызская не сообщают, ссылаясь на взаимную договоренность о неразглашении информации до завершения процесса. Всего протяженность границы между двумя республиками составляет примерно 980 километров. В настоящее время определены и взаимно признаны государствами более 2/3 линии прохождения рубежа. Остальные участки, более 400 километров, остаются спорными. Переговоры о делимитации продолжаются с декабря 2002 года. Неурегулированность этого вопроса неоднократно становилась причиной конфликтов с участием местных жителей. Как вы относитесь к такой ситуации? А тем не менее, Кыргызстан и Узбекистан, Казахстан и Узбекистан завершили демаркацию границы. Они закрыли вопрос совместной границы. Соответствующий закон уже принял как Сенат Кыргызстана и Узбекистана, так еще и Казахстана. Если о кыргызской и узбекской границе мы сообщали ранее, то на днях договорились именно уже с Казахстаном. Как отметил заместитель министра иностранных дел Республики Казахстан Роман Василенко, демаркация границы проведена на основе договоров о казахстанско-узбекской государственной границе от 2001 и 2022 годов. Переговоры по демаркации начались в 2003 году. Полевые работы по установке пограничных знаков на местности продолжались с 2004 по 2021 годы. За прошедшие 19 лет состоялось 100 заседаний совместно казахстанско-узбекской демаркационной комиссии и 34 встречи совместной демаркационной рабочей группы. По результатам демаркационных работ протяженность границ составила 2356 тысяч километров, а на линии границы установлен 1301 пограничный знак. Итоги демаркации отражены в документах объемов более 8000 страниц, которые являются неотъемлемой частью данного договора и оформлены в качестве приложений к нему, сообщил он. Что это означало на практике? Это означало, что наша граница стала на 5 километров протяженнее за счет того, что она стала, так скажем, содержать больше изгибов. Это было сделано для того, чтобы обеспечить максимальное удобство для наших граждан. К примеру, при делимитации линия границы была проведена по карте, и при демаркации выясняется, что на этом месте изменилось русло реки. Нас с Узбекистаном объединяют две реки – Сырдарья и Келес. Меняется русло, меняются наносные островки. Границы традиционно проводятся по формату реки, пояснил представитель МИД. Он заверил, что демаркация проведена с учетом интересов государственных и местных органов Республики Казахстан, населения, проживающего в приграничных районах, а также с учетом удобства для пограничной службы ГКНБ Республики Казахстан. Как вы относитесь к тому, что некоторые страны могут между собой договориться, и даже когда возникают вопросы, как мы видим с руслом реки, есть договоренность, есть дипломатия, они обкидывают друг друга камнями. Как вы думаете, почему в нашей ситуации произошло именно так? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.